Мы будем оформлять документ на ребенка сюда. Здесь удобно. Удобно. Надеемся, что будет быстро. Лучше один раз заплатить и не ходить по пять раз в очереди, не стоять. молодежи это удобно, потому что времени мало, как правило, все бегают. А ну, для пенсионеров, наверное, там где дешевле. Потому что поговорить, посидеть уже. Время у... пообщаться. Да, пообщаться. А молодежи вот такие центры очень удобно. Очень это удобно. европейские центры. Что да, нас да, мы да. ездим, нам есть чем сравнить похоже поэтому побольше открывать можно даже в каждом районе, чтобы в одно место все не сбегались, если есть возможность, конечно. И радует самое главное одно, что нет решал возле двери, которые могут решить вопрос. То есть, значит, здесь коррупция, наверное, минимальная. Потому, а есть что я... случаи вы видели, что... Не, ну, тут кто-то... Не ну, а смысла нету, потому что у каждого номероки по нему, и тот, кто предлагает услуги, то есть это... Очередь есть, талончик, это хорошо, поэтому... Борьба с коррупцией ведется в стране, мы очень рады, Надеемся. хотя бы в этом центре, поэтому наслаждаемся европейской честностью.